Все в цьому світі потребує чистоти: повітря, вода, земля, кохання, життя, а також взаємовідносини між людьми та владою партія зелені. Ми знаємо, як хочемо і вже робимо наш світ чистим. Сьогодні, зараз, назавжди. Ми зелені. Я родився в простій сім'ї шахтерів. І з детства знаю, що таке важкий труд. Ні понаслишки знаю, що таке принібреження к окружаючій сліді. После многолетней службы в армии, а также выполнения интернационального долга в Афганистане, я понял, что такое настоящие ценности. Не материальные ценности, а духовные. Со временем стал независим и материально. Но разве можно быть счастливым в стране, где половина людей живет за чертой бедности? Где миллионы людей умирают от некачественной воды, воздуха, пищи с генетическими изменениями? Где группа олигархов эксплуатирует нас как рабов? А власть много лет вытирает у людей ноги, тех людей, которые ее избрали. В такой стране жить нельзя, в такой стране жить страшно, и ее точно нужно изменить. Почему именно я стал политиком и почему именно возглавил партию Зеленые? Потому что я хочу изменений в этой стране, они назрели. Я дал слово себе быть честным по отношению к избирателям, так же, как по отношению к себе самому. Зеленая идеология, она охватывает именно те моменты, которые ближе всего к человеку. Чистая вода, чистый воздух, пища без ГМО, достаточный уровень жизни для людей. Вот, я напоминаю, больше половины живет за чертой бедности. Зеленая идеология не раскалывает страну, как, к примеру, языковый вопрос или псевдопартии без идеологии. Наоборот, она объединяет Запад и Восток, делает Украину сильной и цельной. И, наконец, зеленая идеология не пахнет жаждой власти и обогащения. В нашей партии нет олигархов и запятнанных политиков, которых мы видим каждый день по телевидению. Мы молодая партия, но мы знаем, что делать и умеем работать. Нам всего три года, и мы первый раз идем в парламент. В нашем списке много молодых людей, начинающих политиков, для которых честность в работе и в идеологии самое главное. К примеру, вторым номером в нашем списке идет экологический активист Киевлянка. Алина Мещеряк, которая долгие годы занимается проблемой защиты бездомных животных. Но думаю, что лучше, если она сама расскажет о своих приоритетах. Еще с детства я была неравнодушна к жизни бездомных животных, и меня всегда волновала их судьба. Вот уже несколько лет я занимаюсь благотворительностью по отношению к ним. И в качестве волонтера три года за свой счет отлавливаю и стерилизую братьев наших меньших. И уверена, что только таким гуманным способом нам удастся через пять лет решить проблему в городах Украины. Как активист движения по защите животных я столкнулась с массой проблем и на собственном опыте убедилась в том, что программа по стерилизации не работает в нашей стране. А само отношение к животным порой доходит до ужасной жестокости. Такими темпами мы никогда не достигнем европейского уровня. Поэтому с мая 2010 года я решила вступить в ряды партии «Зеленые». Это новая, молодая партия, идеология которой мне очень близка. «Зеленые» также решают проблемы бездомных животных и вступают в их защиту. Совместными усилиями мы добьемся гуманного отношения к животным. Начнем строительство приютов, активируем стерилизационные центры, построим специальные площадки для выгула собак и конечно же усилим наказание за жестокое обращение с животными. Также работая вместе с зелеными мне бы хотелось добиться уважительного отношения наших политиков к пенсионерам и народу в целом. Мне страшно наблюдать за тем, как живут пенсионеры в нашей стране, в нищете без возможности купить самые необходимые лекарства и продукты. Цена на продукты и коммунальные услуги пугают постоянным повышением, а выплаты зарплаты пенсии остаются на прежнем уровне. Зеленые – это единственная политическая сила, которая борется за чистоту во всем. В отношениях между людьми, между людьми и властью, между людьми и природой. Я верю, что только вместе мы сможем улучшить жизнь в нашей стране. А мой личный вклад – я приютила пять собак, одна из которых – инвалид. Что мы обещаем сделать, когда придем в парламент? Мы не даем громких обещаний. Мы уже работаем и знаем, что делаем. Для партии Зеленые приход к власти не является самоцелью. Это всего лишь механизм для реализации зеленых идей. В Европе давно уже поняли, что присутствие зеленой власти в парламенте в первую очередь защищает интересы простых людей. В каждом парламенте Европы есть зеленая фракция, кроме нашей Украины. Поэтому мы понимаем, что пришло время, что экология — это идея жизни, а 21 век объявлен веком экологии. И зеленая идеология уже овладела людьми. Позади меня находится давно, если не сказать печально известный, завод «Энергия». Это мусорожигательный завод, который обслуживает Киев и пригороды Киева. А впереди меня находится жилой массив, буквально рядом, на котором дети болеют гораздо больше, чем в соседних массивах их не берут медицинские препараты они склонны к аллергиям конкозаболеваниям это последствия именно старых технологий на которых работает этот завод и от которых давно отказалась европа специалисты подсчитали при сжигании одной тонны мусора выделяется 5000 кубов газов 320 килограммов шлака и золы именно зола летучая содержит наибольшее количество диоксинов, тяжелых металлов, хлора, ртути. И это все никуда не девается. Основная проблема завода мусоросжигательного – это пыль. Ее будут ловить и отфильтровывать еще лучше после установки химических фильтров. Однако любая технология не может давать 100% гарантии. Особенно, когда попадает слишком влажный мусор в топку, стройматериалы, стекло. Это понижает температуру горения. И определенный вред атмосфере может быть нанесен. Точный состав мусора установить практически невозможно. Что выбрасывают киевляне на свалку, определяется по старым добрым учебникам, которым уже более 25 лет. На энергии запрещено сжигать листья. Не потому, что это блаша, а потому что такое правило утилизации. Именно листья впитывают радиацию, свинец, и после сжигания попадают в залу, в атмосферу. Вот завод энергии тут ни при чем. Много дворников по чуть-чуть нарушают правила. И в сумме это может сказаться на здоровье тех же самых дворников и нас с вами. Большинство предприятий в мусорном бизнесе столицы до недавнего времени не интересовались торцерьем. И только после того, как власти пригрозились запустить к ним на участке конкурентов, озаботились реальным разделением мусора. В прессе можно встретить разные данные о количестве производимых столичными жителями твердых бытовых отходов от миллиона тонн до полутора миллионов тонн в год. То есть очень приблизительно. Чиновники полагают, что эта цифра равна где-то миллион и двести тысяч тонн. А о составе отходов они тоже говорят весьма приблизительно. Полагается, что 40% мусора может пойти на вторичную переработку, а 60% придется утилизировать. Но в Европе эти цифры доходят до 90% и 10% на утилизацию. Так что есть над чем работать. Есть санитарная зона у завода, но в реальной жизни она гораздо больше, чем в технических условиях. Конечно, могут спросить, а как же решается эта проблема? Ведь мусорожигательный завод это все-таки более передовое, чем э, закопка мусора в отвалах. А время не стоит на месте. Технология всегда улучшается. И безусловным решением этой проблемы было бы создание мусороперерабатывающего завода рядом с мусоросжигательным. В таком в варианте, количество мусора значительно бы уменьшилось, ибо на переработку пошли бы, допустим, дерево, пластмасса, стекло и так далее. Соответственно, и загрязнение среды во много раз бы уменьшилось. Этот путь мы, партия «Зеленые», обещаем претворить в жизнь. Мы, партия «Зеленые», обещаем запретить строительство мусоросжигательных заводов в черте Киева. Также мы обещаем заменить, альтернативу дать мусоросжигательным заводам, заменить их на мусороперерабатывающие. Мы ориентируем постепенный вывод эксплуатации мусорожительных заводов по всей стране. Мы гарантируем государственную программу по раздельному сбору мусора на всей территории страны. И, наконец, мы гарантируем чистоту наших городов и контроль за коммунальными службами всей страны. Сколько бы мы ни строили мусорожительных заводов, они нас не спасут, если не хватает экологической культуры людей. И здесь партия зеленая. Не стоит на месте. Мы дважды обращались к министру образования с просьбой ввести дополнительные занятия на всех уровнях образовательного процесса. От детского садика, школы и до вузов. Я думаю, что э, результат есть. Были введены дополнительные занятия в прошлом году в школах. Не секрет, что экологическая и экономическая ситуация в стране находится на грани катастрофы. Люди вымирают семимильными шагами из-за бедности из-за плохой окружающей среды. Еще несколько лет назад мы сформулировали 10 социальных и экологических прав человека. Назвали их 10 зеленых заповедей. Они легли в основу нашей предвыборной программы, которая называется ⁇ Будущее зависит от нас ⁇ Вот эти заповеди. Каждый человек имеет право на здоровую и долгую жизнь. Каждый человек имеет право дышать чистым воздухом. Каждый человек имеет право пить чистую воду. Каждый человек имеет право на продукты без ГМО. Нет вмешательства в природу, созданную Творцом. Каждый человек имеет право на чистые взаимоотношения между людьми и природой, между людьми и властью. Каждый человек имеет право на защиту от негативного вмешательства климатических изменений. Каждый человек имеет право на достойную оплату труда в собственной стране. Народ Украины... Имеют право на сохранение уникальных украинских черноземов. Народ Украины имеет право жить на чистой земле, без мусорных свалок и Чернобылей. Народ Украины имеет право на зеленую власть для реализации зеленых идей. Мы уверены, что соблюдение этих десяти заповедей позволит превратить Украину в экономически процветающую державу. Мы также разработали пакет социальных и экологических законов, которые должны изменить полностью ситуацию в стране. Очень много уделено у нас внимания борьбе с коррупцией. Потому что какие бы хорошие законы по защите экологии окружающей среды не принимались, с помощью взяток крупный бизнес их обходит. Поэтому чиновник должен бояться брать взятки. Для этого надо ужесточить наказание за коррупцию. Доказанные факты получения взятки, 15 лет лишения свободы с конфискацией имущества и без права амнистии. Также нужно сделать декларирование на расходы в первую очередь чиновников и людей во власти. Иначе мы никогда не станем жить хорошо. Мы обещаем вернуть берега и рек, озер, морей, собственность народа. Земли у нас уже практически украли, но леса еще народные. Мы приложим все усилия, чтобы леса остались собственностью народа. В целом, экологическое законодательство будет ужесточено, вплоть до уголовной ответственности. Мы, партия «Зеленые», приложим все усилия для сохранения украинских черноземов, которые сейчас уничтожаются пестицидами, а их, между прочим, не применяют ни в одной передовой стране мира уже давно. Мы, зеленые, сделаем все, чтобы у нас не производились генетически измененные продукты и не завозились в нашу страну, потому что это здоровье нации. Кроме того, мы обязательно решим важнейший вопрос для нашей страны, это введение новых технологий переработки отходов. Эта красивая болотистая местность на самом деле является хранилищем опасных веществ опасных для всего живого. Это территория, которая окружает завод «Радикал». Без привлечения его можно назвать «Чернобылем номер два». Отсюда было извлечено 120 тонн ртути. Если бы ее пустить на градусники, ее хватило бы всем жителям Земли. И много бы еще осталось в запасе. Все, что связано с «Радикалом», прошло тихо и незаметно для киевлян а он находится в городской черте. До приобретения Украины независимости здесь находился самый большой завод, который производил удобрения, поролон, каутическую соду на весь СССР и на пол Европы. Масштабы производства здесь были огромные. Когда в 90-е годы была сделана попытка очищения территории завода «Радикал», то были найдены даже отравляющие боевые вещества, типа иприт, нервополитического газа, Экологи не рекомендуют находиться ближе к заводу, чем один километр, даже в нынешнее время. Разбитый градусник – это нехорошо. Приходится вызывать МЧС, чтобы ликвидировать последствия заражения. Это в доме, в квартире. Потому что пары ртути – это одно из самых вредных отравляющих веществ. Они не имеют запаха. И попадая в организм, вызывают необратимые процессы. А теперь представьте себе, вот в центре Европы, недалеко скажем, от э, торговых площадей, метро, рынков, находится такое количество ртути. О вот целое озеро, в котором, из которого можно сделать градусники для всей земли. И после таких чернобылей, радикалов, мы удивляемся, почему у детей выпадают волосы, почему они аллергии, почему их не берут препараты медицинские. А мы думаем, что и так все понятно. Чему удивляться? Экология – это главная проблема нашей страны. А 21 век – это век экологии. В 2000 году и появляется первое сообщение о тонах разлитой ртути на территории завода, причем из российских СМИ. Тогда наши чиновники, в частности МЧСники, опровергли эту информацию и назвали ее провокацией и попыткой запугать людей. А между тем, в то время территория завода еще считалась режимной и попасть туда, чтобы проверить информацию, никто не мог. Тогда власть призналась, что есть такая проблема. Но она под контролем и никому не угрожает. Мол, никакого ЧП не было, просто производство на заводе предусматривало плановые разливы, как вам нравится название химических веществ. Из-за чего за десятилетия работы завода там накопилось большое количество химикатов. Но они никому не угрожают, так как в грунте предусмотрена специальная дренажная система которая их накапливает и не допускает распространения. А между тем, по другой информации, в 1996 году произошло ЧП в одном из цехов по производству хлора, где сотни тонн ртути использовались в качестве жидкого электрода, находясь в специальных емкостях, электролизерах. Обвалилась крыша. Она разрушила все эти емкости, и ртуть была разлита по всему цеху. Очистка действительно началась аж в 2003 году. За 4 года работы смогли собрать всю видимую, то есть ту, что разлита на поверхности, ртуть. И, кстати, собранную ртуть, около 100 тонн, вывезли вроде бы как в горловку на комбинат Никит Ртуть. Но некоторые источники из этого комбината утверждают, что никакая ртуть из Киева к ним не поступала. И вообще у них нет сейчас мощностей для переработки такого количества. В таком случае куда ее дели? Неужели выкинули где-нибудь по дороге? И я не удивлюсь, если именно так. За годы нахождения на радикале штуч успела впитаться буквально во все. В землю, бетон, дерево и даже в металлические конструкции. Чтобы это все очистить, нужно полностью сравнять с землей территорию завода. Но мало того, нужно в этой земле вырыть котлован глубиной как минимум 15 метров и все это где-нибудь захоронить глубоко. Проблема эта выглядит очень серьезной для города Киева. Вся страна, завалена мусорными свалками. Их тысячи. Мы положим этому конец. И главное, мы хотим запустить государственную программу очистки воды в каждом доме, в каждой квартире. За счет бюджета очистить воду для всех жителей Украины. У нас еще много планов. Мы знаем проблемы страны в области экологии. Когда мы говорим о черноземах и пестицидах, Знаем, что в Сумской области лежат огромные залежи пестицидов, которые надо уничтожать. Когда мы говорим о загрязненном воздухе, мы знаем, что позапрошлом году Украина получила динозавра, то есть самой загрязненной столицей Европы. Это все проблемы, которые необходимо решать, иначе мы просто сами станем динозаврами. Проблемы, которые присущи нашей стране, они разнообразны в различных регионах. Так Солотвина это городок, который провалится под землю. Донбасс весь это зона повышенного смога. Если вы, допустим, в Донбассе постираете что-нибудь белое, повесите, и утром оно будет черное. Люди этим дышат из года в год, из десятилетия в десятилетия. И потом получается, что продолжительность жизни в Украине намного меньше, чем в Европе. Вот вам объяснение. Мы дышим плохим воздухом, некачественным, мы пьем загрязненную воду, которая очищается старинными методами с помощью хлора. Это даже стыдно говорить об этом. Цивилизованная страна, что у нас вода в кранах очищается хлором. Мы едим продукты низшего качества, потому что у нас социальный уровень в стране недостаточно высок. Это все то, с чем должны бороться не только зеленые, все партии. Но у нас это лежит в программе как номер один. Создать условия для жизни человека нормальные. Эти проблемы уже нельзя замалчивать. Можно пускать ролики, в которых рассказывают о том, как мы хорошо живем и будем жить. Можно все что угодно обещать людям. За 20 лет независимости все партии обещали, ну не знаю, тысячу долларов зарплаты, мгновенный вход в Евросоюз, другие мгновенный вход в Евразийское объединение, ну, Соединение с Россией. Все что угодно, но как-то лучше никто жить не стал. Поэтому, если политики... Понимают, что пришло время настоящих политиков, а не олигархов, которые маскируются там за депутатские мандаты в Верховной Раде. То они должны сейчас объединиться. Пришло время перемен в Украине. Одна из самых главных проблем нашей страны – это свалки. Например, бортническая станция. Я могу сказать, что э, это этот пример он характерен для всей страны. Станция, которая обслуживает станция очистки воды, которая обслуживает Киев, Бортническая, давным-давно свои ресурсы изжила. Поля иловые, на которых происходит очистка, много раз превышают запланированные проектные мощности. Не один раз эти дамбы прорывались. Все это как-то обходилось. Но рано или поздно дамба прорвется, и вся эта грязь на Иловых полях пойдет в Днепр. Такой сценарий рассматривается. Если же это произойдет, произойдет загрязнение воды ну не знаю, где-то до Днепропетровска, это ареал на 30-35 миллионов человек, которые пользуются этой водой из Днепра. За этой обычной бетонной стеной находятся доморощенные хранилища, где в самодельных контейнерах хранится бериллий, опаснейшее вещество для человека. Если бериллий попадает в организм, это необратимо. Вывести его из организма человека нельзя. А оседает он во всех органах, и это навсегда. А находится это добро в устонаселенном районе города Киева, где люди живут, работают, отдыхают, любят друг друга и не знают, в какой опасности они находятся. Партия «Зеленые» гарантирует вывоз берилья и ртути с заводов «Родон» и «Радикал». Мы гарантируем введение моратория на размещение любых опасных химических и радиоактивных веществ на территории не только Киева, но и всей страны. Если коснуться глубже, то проблема загрязнения окружающей среды есть в любом городе, в любой деревне, в любом районе. Не случайно Киев пару лет назад получил динозавра за состояние окружающей среды города Киева. Я думаю, что пришло время браться за экологию по-настоящему. И мы, партия «Зеленая», знаем, как это делать и возглавим это движение. Воздух – это тоже одна из больших проблем нашей страны. Мы не будем сейчас говорить о юге и востоке страны, где предприятия в большом количестве загрязняют воздух, окружающую среду. Возьмем Киев. 80% загрязнения воздуха в Киеве происходит от автомобилей, от транспортных средств. И эта проблема решаемая, решаемая местными властями, решаемая людьми, водителями. Потому что самое главное ⁇ это бензин, качество бензина, его очистка и фильтра на выходе автомобиля. Достаточно недорогой городской или государственной программы, чтобы воздух в городах стал чистым. Давно у Киева есть проблема. И большая проблема ⁇ это захоронение мусора. Практически большая часть твердых бытовых отходов уходит на пятый полигон. Который находится в районе Чапаевки, ну, на территории Киевской области, на границе Он построен по итальянской технологии Там есть часть мусоросжигающего оборудования Но основная часть это такие поля, озера Внизу которых находятся полиэтиленовые пленки плотные Периодически они прорываются И все это вытекает в лежащую речушку Постоянно поднимаются скандалы. Неоднократно этот полигон закрывался. Но так как нет другого, опять открывают. Его пытаются расширить. Он давно уже свои технические мощности выработал. То же самое. Городская власть и государственная власть должна понимать, что свалки должны быть разрешенные, регулируемые и оборудованные по технологиям. А у нас в стране тысячи несанкционированных свалок. Ну и, наконец, все, то о чем мы сейчас с вами говорили, меркнет перед историей возникновения Чернобыля, аварии века, которая была в 1986 году. Там сейчас стоит саркофаг и тысячи, десятки тысяч зараженных земель. О нем вспоминают только на юбилей 26 апреля. Однако Чернобыль – это напоминание о том, что экология и окружающая среда, в которой мы живем, она может быть невосстановима. Можно испортить ее на тысячи лет, как это произошло в Чернобыле. Экология – это то, о чем сейчас должен думать каждый человек и каждое государство на планете. История с Чернобылем заставляет задумываться об альтернативных источниках энергии, имеется в виду альтернативных ядерной энергии. Это могут быть различные Термальные воды, воздух, энергия воздуха, энергия воды, энергия окружающей среды, так называемые тепловые насосы наиболее перспективное направление альтернативной энергетики. Иначе нас ждет второй Чернобыль. По сути, фокусима это и был второй Чернобыль, а третьего Чернобыля планета не переживет. Альтернативная энергетика это наше будущее. В Европе уже очень много ветряных. Электростанции. Если кто путешествовал в последнее время, видит, насколько увеличилось количество энергонасосов ветряных. То же самое касается и Украины. Однако здесь более разумным, я считаю, строительство множества мини-гидроэлектростанций, так как у нас много рек больших и малых, и их нужно использовать для того, чтобы быть энергонезависимыми от поставки газа и других углеводородов, от их сжигания. Будущее Украины именно альтернативная энергетика, это гидроэлектростанция. Так что отмахиваться больше от проблем экологии и сохранения окружающей среды в Украине нельзя. Поэтому мы, партия «Зеленые», идем в парламент. Мы знаем, что делаем. Мы последовательны. Мы работоспособны. Мы это сделаем. А взять проблемы Крыма. Большая часть пляжей в Крыму прихватизирована, несмотря на то, что… В земельном кодексе и в водном кодексе 100 метровая зона не имеет права на приватизацию. Тем не менее, эти законы обходятся. Заповедные зоны в Крыму, это горные и лесные, постоянно прихватываются частными фирмами. Мы видим скандалы в СМИ по этим поводам. Так вот, я хочу повториться, что мы все силы бросим на сохранение лесов, собственности народа. Особенный упор хотим сделать на снижение коммунальных тарифов. И это не голословно. Под этим лежит наш проект, наша программа. Она выглядит так. Первое. Мораторий на повышение коммунальных тарифов. Мораторий на повышение цены на газ, который добывается на территории Украины. Он гораздо дешевле, чем русский газ. Затем мы хотим поменять все окна в стране на стеклопакеты, которые на 35% снижают энергопотери. А соответственно на такую же Приблизительную сумму уменьшится оплата за коммуналку, за тепло. И, наконец, коммунальные предприятия больших городов по нашей инициативе, под нашим контролем сделают ремонт теплосетей. Именно там происходит наибольшее количество энерго и теплопотери. Все это вместе даст снижение коммунальных тарифов минимум на треть. Мы обещаем заботиться всегда о пенсионерах и бороться за отмену пенсионной реформы. Женщина должна выходить на пенсию в 55 лет, мужчина в 60 лет. А женщина, родившая трех и более детей, должна выходить на пенсию в 50 лет. Это наша программа. Кроме того, соотношение минимальной и максимальной пенсии должно быть не более чем 1 к 7, а зарплаты минимальной и максимальной не более чем 1 к 10. Мы всегда беспокоимся о малообеспеченных людях, о пенсионерах. Афганцах, чернобыльцах, инвалидах, ветеранах войны. Эти люди имеют право на льготы. Примером, в нашей программе предлагается 5 кубов воды и 30 киловатт часов электроэнергии. Выделять этим людям бесплатно, а также и много других льгот. Нас беспокоит и налоговая политика в Украине. Малый и средний бизнес практически вымер. Поэтому мы бы хотели отменить НДС на некоторые виды услуг, прежде всего на сельскохозяйственную продукцию, на пищевую, на коммуналку. Без этого страна не выживет. Партия Зеленые последовательно выступает за увеличение налога на роскошь, налога на олигархов. И самое главное, нет дотаций из бюджета предприятиям олигархов. Потому что в стране процветают только те предприятия, которые получают дотации из бюджета. А бюджет ⁇ это наши с вами деньги. Нас часто спрашивают, почему вы уверены, что попадете в парламент? Да потому что 30-40% людей у нас в нашей стране являются зелеными. Они хотят дышать чистым воздухом, пить чистую воду, есть качественные продукты. Нам всего три года, и мы первый раз идем в парламент. Голосуйте за номер 15. Неможливо без воздуха, без ежи, жить без воды. Неможливо думати про економіку країни, не вирішивши екологічних проблем. Кожна людина має право на здорове життя. Партія зелені, прозора вода, прозоре майбутнє. Ми зелені, і ми це зробимо.